Вітаю вас, шановні телеглядачі, це програма вечірні зустрічі і в студії Анжеліка Нестерчук. Допомагати мені в ефірі будуть традиційно мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Гранч. Добрий вечір, Ігоре та Дар'я Голуб, котра залишить для гості сьогоднішнього ефіру. Портрет на згадку. Добрий вечір, Дашенко. Отже, ми починаємо. Наприкінці березня відзначається Міжнародний день театру. Це свято порівняно молоде, хоча театральне мистецтво є одним з найдревніших. Усі країни світу мають свої театри зі своїми традиціями і національним колоритом. Але жодна країна не має театру такого жанру, який існує у нас в Україні музично-драматичний. Сьогодні я розповім вам про жінку, для якої Житомирський обласний академічний музично-драматичний театр імені. І Івана Кочергі, це все це саме життя, це зміна долі, це, врешті-решт, любов. Як відбулося, наше з нею перше знайомство, а це було 10 років тому. Я пропоную вам подивитися. Наталію Ростову хочеться постійно дивитися. Вона притягує погляд. З нею так приємно спілкуватися, що складається враження, що ти знаєш її 100 років. Мила, розумна, з гарним почуттям гумору. Мабуть, тому і увійшла Наталія в творчий колектив театру настільки гармонійно, що колеги по роботі дозволили собі на 8 березня зробити їй подарунок. Дружній шарш у вигляді Мони Лізи. А такі сюрпризи погодьтеся робляться людям, котрих не тільки поважаєш, а й щиро любиш. Она достаточно яркая женщина, и в таком обличии никто никогда не видел. Меня поддержали, и мы воплотили это в компьютерном варианте, воплотили. То есть идею эту я не оставляю, она мне самому понравилась. И теперь задача стоит э, расширить эту тематику и сделать Мадонна с горностаем, Мадонна с младенцем и Даная. И все это будет наш директор Наталья Николаевна Ростова. Валерий Николаевич, скорую сразу мне вызывать или нет? Нет, нет, Народилась Наталья в грудні месяце, в 40-градусный мороз в месте Оха Сахалинской области, в родине військовослужбовця. Народилась и сразу стала стала подарунком для батька на день його народження. В 1971 році родина переїжджає до Києва. В цьому місці Наталія закінчує школу і мріє про інститут громадської авіації. Вона без жодних проблем здає іспити на факультет міжнародних перевезень і вступає до вузу. В останню мить Наталія відмовляється їхати до Риги. Саме там знаходився факультет міжнародних перевезень і за порадою мами іде вчитися до київського швейного училища. Після закінчення цього учбового закладу Наталія залишається там і працює на посаді звільненого секретаря комсомольської організації. 1983 рік Наталію запрошують на телебачення, очолити цех відеозабезпечення. Початок житомирського шляху у Наталії Миколаївної розпочався з 2002 року, коли вона стала помічником народного депутата України Павла Жибрівського. Саме з його легкої руки Наталія Ростова стає директором Житомирського облмуздрамтеатру імені Івана Кочерги. Найдорожче, що залишилось у Києві, це батько та донька Аня. Аня навчається на філософському факультеті Державного університету імені Шевченка. Ця розумна, гарна, самостійна дівчина знає, чого хоче від життя, дуже любить свою маму і щаслива за неї. Перший раз, коли я її побачив, то, мабуть, все-таки все-таки, навірно, сработала її ті качество. внутренние какие-то, потому что ну, любовь с первого взгляда, может быть, она и есть, но она может не такая крепкая, как, как та любовь, которая идет снутри, с, с души. Поэтому все-таки, наверное, повлияли те качества, которые у нее заложены. Это ответственность, это забота, это любовь, которую она действительно проявляет ко всему, ко всему живому. Поэтому, наверное, вот это качество были очень главные. Наталья Ростова мире дружити и ее уважают и ценуют коллеги по работе. Вы знаете, я очень рада, что я работаю именно с Ростовой с Натальей Ростовой. Это очень символично. Я так думаю, в самом имени есть уже символика и хорошая э, творческая энергетика. И э, вот что особенно приятно отметить, то что э, мы с ней как две руки, правая и левая. Мы делаем одно дело. И это потом все выливается в творчестве. У каждого из нас есть своя обязанность и э, свой фронт работ. И как бы мы э, с одной стороны и пересекаемся, но вместе с тем. Вот это взаимопонимание, когда люди между собой не воюют, когда они дружат. А мы действительно дружим и дружим не только вот как две женщины, два руководителя. Мы дружим с семьями. Это приятно отметить. И вот э, я думаю, что в этом есть определенный положительный результат для общего дела, потому что мне кажется, что если в нашей стране меньше воевали, а больше люди искали как говорят, консенсус, да, вот, и понимали друг друга, то от этого пользы, пользы было бы больше всем. Вот. Поэтому приятно работать с очень творческим руководителем, приятно работать э, с хорошим другом или подругой и просто с шикарной женщиной. Хочется просто сказать, как про людину, до которой можно звернутися в будь-яку пору добы. Вона багатьом допомагала нашим і акторам, і працівникам театру. Отак, От чесно сказати, чисто, як кажуть, по-чоловічому, є таке банальне питання, пішов би ти з цією людиною в розвідку чи не пішов би. З Ростова я б пішов би. Спілкуючись з Наталією Миколаївною, починаєш розуміти, що в театральному мистецтві творчі і організаційні питання так пов'язані один з одним, що коли починаєш розмову про творчість, непомітно переходиш до організаційних питань і навпаки. Наташа вона сочетається з творчеством, само названня імені Наташі. Наталія воно з творчеством, тому дійсно вона себе знайшла в театрі. И сегодня я горжусь, что она работает в этом большом таком, скажем, заведении областного уровня, где проходят все такие серьезные областные мероприятия. Поэтому я очень горжусь ее работой. Я бы во сне бы не могла никогда себе представить, что я буду в Житомире в этом красивом здании счастливая, потому что я люблю работу и для меня это тоже счастье. Я каждый день встаю утром, я знаю, что я буду здесь делать, я знаю, у меня есть перспективы, я знаю, что мои перспективы, мои планы э, оценит коллектив, потому что это я делаю от всей души. Это тоже счастье. И вообще для человека счастье в жизни знать, что он хочет сделать. Моя мечта, чтобы наших актеров знали по фамилиям, чтобы наших актеров знали по их работам творческим. Ну и чтобы, вы знаете, лицо города, лицо области ⁇ это публичные люди. Ну а публичные люди ⁇ актеры, спортсмены, политики. То, что она у меня красивая, <смех> но <смех> я этим горжусь. <laughs>, потому что я вижу, как <laughs> мне завидуют мужчины, когда мы <смех> вместе. <laughs> ну, по характеру она, конечно, очень добрая. Очень добрая. Я ее называю Мать Тереза. Я очень счастлив, потому что Наталья сегодня это и верный спутник по жизни, да. Это прекрасная хозяйка, которая может готовить очень вкусные блюда. Сегодня Наталья создает уют, в котором мы, мужчины, нуждаемся, потому что это очень важно для нас. И я действительно очень счастлив, что мы вместе. Но я ее люблю, это, это факт. И мне очень хорошо с ней. Вітаємо всіх, хто щойно до нас приєднався. Це програма вечірні зустрічі в студії Анжеліка Нестерчук, заслужений працівник культури України Ігор Грач та Дарія Голуб. Отже, знайомтесь гостею сьогоднішнього ефіру є чарівна та самодостатня, чуйна, але з чоловічим характером жінка. Генеральний директор Житомирського обласного академічного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги Наталія Ростова. Добрий вечір, Наталія Митлова. Добрий вечір. Як гарно говорить про вас ваш чоловік, ви вже 15 років разом, так наскільки я знаю. Отчі сбереглись эти типа чутя Конечно. Я так думаю, что они даже стали крепче, потому что дети уже взрослые, мы очень много уделяем друг другу внимания. И знаете, чем больше живешь с человеком, больше познаешь его. больше познаешь его. Вот. Он у меня очень добрый, хороший человек. И вы знаете, смысл жизни, наверное, вот в этих отношениях, в уважении и в любви. Так что я так думаю, чем больше мы будем жить, тем больше мы будем друг друга любить. Наталья Миколаевна, ваш главный художник, он сделал свою мечту, сделал дружный шарж, э, создал вас, как Мадонну с горностаем. Да. И этот портрет висит у нас в приемной театра. И как реагирует? И когда приходят посетители, э, в приемную заходят, сначала с удивлением присматриваются, а потом удивлены. Вот, потому что Мадонна с моим лицом, и знаете, первый взгляд ты бросаешь на картину, и потом смотришь, всматриваешься и да. понимаешь, чье лицо. И у всегда у всех большое удивление. И приходится людям объяснять, почему этот портрет висит в приемной, и как он родился. Но вы знаете, есть люди, которые, например, не дают стимул к работе. Вот у нашего главного художника Валерия Кулавина я стимул в жизни. И очень часто бывает такое, что у него плохое настроение. Жанна да, он ко мне заходит в кабинет. Наталья Николаевна, я хочу с вами поговорить. А иногда приходит и говорит мне, красавица, я хочу с тобой поговорить. Я понимаю уже тогда, что Вот он от меня ждет духовної поддержки творческой. Вот Так буває в житті. Ви народилися в багатонаціональній родині. Так колись ви мені говорили у приватній розмові, що ваші батьки любили один одного і підтримували один одного і доповнювали один одного. Ваш батько, як військовослужбовець, він був строгим, дисциплінованим. Мама була зовсім іншою. От ваша вдача від кого від батька чи від матері? Вы знаете, наверное, 50 на 50. Потому ну, что... Ну, вы в на кого? На маму. И больше похоже на маму и внешне, и своими чертами характера. Но в жизни иногда проявляется такая жесткость, такая дисциплинированность. И вы знаете, я эти черты характера у себя увидела, уже работая директором театра. И я думаю, что эти черты характера мне очень сильно помогают, которые я унаследовала от отца, потому что по-другому нельзя. По-другому нельзя, и... Знаете, как говорят, и кнутом, и пряником. Ваша мама была верменкой. Да, да. А папа русский. Они познакомились на Сахалине, где я и родилась, и все месяцы после рождения они переехали жить на Украину. И всю свою жизнь я прожила, прожила на Украине. Да, вы знаете, я так думаю, что да, может быть, вот по национальности я даже не знаю, в какой больше во мне крови течет, но я считаю себя украинкой, потому что я всю жизнь прожила на Украине. Училась, дружила, любила, вот солнце для меня только здесь светило в только в Украине. Да. Наталья Ростова, вот такие классичные звучные имена. Э, воно. Это мне досталось от моего первого мужа такая фамилия, и когда у нас в свое время ну, стал такой вопрос, буду ли я менять фамилию, вот на фамилию второго мужа. Uh -huh. Мой муж был второй, категорически <с против. Вы знаете, имя помогает, ну и нося такое имя в сочетании с фамилию в сочетании с именем, это тоже большая ответственность, потому что все запоминают быстро, вот. И вы знаете, было. Іноді були такі моменти в житті, що мене просили покажи, пожалуйста, паспорт. Ти навірно псівданім. Я говорю, ні, це не псевдоним. І я щаслива, і я з гордістю. Ні своїм. У вашій біографії є такий момент, коли ви працювали в Києві на телебаченні. Очолювали відеоцех, якщо я не помиляюсь. Вам да. було 27 років. От як ви справлялися з цим? Ви знаєте, ви любите телебачення? Да, люблю. И вы знаете, до сегодняшнего дня я дружу со своими коллегами, я с ними общаюсь, я знаю о них все, они знают про меня все. И я хочу сегодня вспомнить, вот да, была очень молодая, но ну, на то время, очень редко, когда молодой человек занимал руководящую должность. Притом это видеообеспечение было, плюс еще мы занимались координацией всего телевидения. Вот, ну, вы, вы знаете, что это и... Записи, когда, в какой студии. Очень ответственная была работа. Гости, мабуть, так уж. Да. И я вам что хочу сказать. У меня был очень хороший наставник по работе и наставник по жизни. И... Моя мама крестная, она меня на телевидение привела. В 20 лет предложила мне работать. Она всю жизнь проработала на украинском телевидении. Вот год назад, как она ушла из этой жизни. Очень много чему она меня научила. Не только работать общаться с людьми, познавать людей, их характеры, как с кем поступить, как кому сказать. И я ей очень благодарна сегодня, потому что в том коллективе, в котором я работаю сегодня, в творческом, мы их за кулисами называем «хрустальные души нежные». И вот мне эта работа очень помогла потом э, в моей жизни. Вот. вы не пробовали себя не в журналистике, не как ведущая программ? Нет, не пробовала. Не было желания, или просто как-то не выходило? Mm. Не было потреби в этом, мабуть? Mm, да, не было. Было не ваше? Я так чувствую в себе больше менеджерские способности и организационные способности. Здесь я как рыба в воде. А вот есть какие-то, знаете, такие вот всплески. Ой, хочется. Ну, они быстро тухнут. Десять років, як ви вже очолюєте наш театр, я пам'ятаю той момент, той момент, коли ви приїхали до нашого міста. Вам запропонували посаду директора в нашому театрі, вашому чоловіку очолити райдержадміністрацію у Чернігівському районі. Так? Ви залишили Київ, залишили доньку, батька. От з якими почуттями ви приїхали? До речи, кто первый отримав посаду? Ваш человек, чи вы? Да, первым встал на должность мой муж. Я еще два месяца работала в Киеве. Тобто вы как декабристка, поехали да. за человеком да. в провинцию? Вы знаете, и очень хороший вопрос, и буквально вот недавно я задумалась, что двигало на то время. То есть оставить все в Киеве, нажитое место, оставить работу. Так. У меня в Киеве была очень хорошая работа, и приехать в Житомир. Я думаю, что это, знаете, наверное, что-то такое было, что ты даже не понимал, вот просто тебя двигало что-то, что в, халу и, в ты, и ты шла. И я сегодня задаю вопрос: вот когда я уже узнала больше людей, я узнала лучше Житомир. Все-таки город маленький, все друг друга знают, и все друг друга знают с детства. Я даже себе задаю вопрос, как можно было влиться в эту жизнь, потому что я сегодня счастливая в этом городе. Как это все произошло? Я так думаю, что, наверное, благодаря вот этой должности которую мне тогда предложили. Я тоже боялась сначала идти, потому что с театром я не была связана. Когда я первый раз пришла в театр и меня привели 26 марта угу. на передодни светскования дня, дня, может театру, да, дня да, театру, это как какой-то был, ну, знаете, знак. наверное, знак угу. свыше. И когда меня очень хорошо встретил Шкарупа Александр Николаевич, тот, кто был вот в приемной, в коллективе, с доброй душой, вот это было очень важно для меня, хотя я шла и боялась новый большой коллектив. Потом были проблемы в коллективе, и вот эта вот встреча, она мне дала дух вот на эту работу, наверное. Я очень рада, я ни, в коем, я ни капельки не жалею, что я живу в городе. Вы знаете, наверное, человек счастлив там, где его любимая работа, любимая семья. Так. Я сегодня ни на сколечко не жалею. Я иногда иду по той улице, где я всю жизнь прожила, и сама себе задаю вопрос. А жила ли я здесь? Настолько это мне... на вазе Киев. Да. Настолько мне хорошо в Житомире с моим мужем и с моим коллективом. Ми багато зробили в театрі за цих десять років, від починаючи з туалетних кімнат, з гримерок, сцени завершуються сценою. Я вже не кажу про творчість як висновок. це те, що театр отримав статус академічного, ви людина на своєму місці. От пишаєтеся собою, що все ж таки реалізували себе як менеджер, от в театральній сфері, може бути я буду чуть нескромна, але я вам що хочу сказати, да пишаєтесь. Я горжусь собою і горжусь своїм колективом Горжусь собою, тому що я ліцо. большого, прекрасного коллектива. Мы очень долго шли к званию, к статусу академического. Этот коллектив его давно заслужил. Один из наикращих коллективов в да. Украине. И вы правы, один из лучших коллективов в Украине и в последние особенно пять лет мы это доказали. Вы знаете, может быть есть такие вот есть такие моменты мы были настолько уверены в статусе академического, но только мы его не получали. Ну и, конечно, когда мы ездили на гастроли, мы в последнее время очень часто ездим на гастроли, очень часто ездим на фестивале. И ну, для престижа и для лица театра академический очень был важный. Я благодарна тем людям, которые мне помогли добиться статуса академического. Вот. И в свое время Виктор Степанович Балюрко приложил очень много да, труда да. для того, чтобы мы получили... Потому что есть же те ступеньки, которые надо везде пройти. Вот. И получилось так, что в министерство на коллегию поехала я сама. Вот. Вы не представляете, как я переживала. Я звонила через каждые пять минут, пока я ждала, когда меня вызовут, чтобы предоставить все документы. Сюда. И да, провели Я не знаю. Я когда вышла, я посреди города Киева кричала «Ура», потому что, знаете, своим трудом, своими работами мы иногда выше, чем другие театры. Они академические, а мы нет. Я хочу сказать, что мы сегодня можем. Точно, с высоко поднятой головой сказать, что мы лучший коллектив. Вот театр – это такое место, где завжди хочется выйти на сцену и сыграть любую роль. Вот у вас не возникало такого желания? Я бы, be... например, попробовала. Да. У меня это желание есть всегда. Вы знаете, мы смеялись даже шутками, и вот когда начинается работа над новым спектаклем и распределяются у нас роли, я всегда говорю: ну, ну где, ну где, Это где моя поглазка, роль? Так да, да, где моя роль? Все корректно улыбаются творческие люди, потому что понимают, что во мне, наверное, нету этих качеств так артиста. Ну, вы знаете, я за кулисами иногда так переживаю и во мне все это, то, що во мне родилось, вот за кулисами, коли мене не видят, я все это выливаю. Це рядом со сценой, Так що я іноді буваю на сцені. Які зараз новий репертуар, які нові, можливо, вистави чи концерти, от які пов'язані з теперішньою такою ситуацією? От, що ви маєте нового в репертуарі? Ну, ви знаєте, що ми довго рішалі. Я знаю, что много благодійних заходов сегодня да, проводиться да. в театре, сегодня... хочу... вам да. надаєте приміщення. Я хочу сказать, что вы знаете, у нас стояла осенью дилема, когда уже были все события в нашей стране, к какому спектаклю приступать и кто это будет делать. И все-таки мы решили, что мы Наталья Николаевна Тимошкина, как художественный руководитель, что этот спектакль должен быть легким, отдыхающим, веселым, потому что если мы сегодня начнем перегружать мудрыми, высокопарными, с, с философией спектакли, сегодня мы видим это все по телевизору, это будет перегруз и это будет очень тяжело. Поэтому недавно у нас вышел спектакль «Ханума» которые мы сегодня, даже уже знаете, скоро мы по Блату, как вот раньше uh -huh. было, и по знакомству будем продавать билеты, аншлаги. Люди приходят по несколько раз, они отдыхают у нас морально. Почувают. Они за душой и телом. Почувают, да, душой и телом. Наталья Миколаевна, вот у фильме вы говорили про то, что мечтаете, чтобы наших актеров познавали на улицах чтобы э, знали их непризвище, чтобы они были не только в нашей области. От ли ця ваша мечта? Да. да. Серьезно? Это даже была не моя мечта, наверное. А я, когда пришла первый раз на собрание, и меня представляли перед коллективом, был задан такой вопрос. Ваша цель? Я им сказала. И цель, и мечта. Чтобы вы шли по городу, а вас узнавали все. Им сегодня их узнают в магазинах. Они приходят, смеются и говорят, что их узнают на базарах и на базаре и они предлагают лучшие. И самое главное сегодня к чему мы пришли. Нам сегодня звонят по телефону, смотрят на репертуар и спрашивают, какой состав играет и какой актер. Это говорит о том, что наших актеров знают, наших актеров любят. И что и наша за ними... публика вымоглива. Да, да. И за ними наблюдают. Про что вы сегодня мечтаете? Ну, я сегодня мечтаю, наверное, о том, что настанут лучшие времена. Настанут лучшие времена. Сегодня творчество в нашем театре. Есть, я позволю себе, наверное, проанализировать и сказать, что на высоком творчестве и не только мое мнение, а мнение того жюри, когда мы три года тому назад взяли Гран-при в Днепропетровске. И Анастасия Ефремова была головой uh -huh. этого жюри. И она, когда приходили к нам грузинские делегации, с Казахстана делегации, но я вам не могу передать это восхищение нашей работы. Мы возили спектакль «Украда на счастье». И когда мы казали, что может, треба перекласти украин... с украинскую мову на российскую, или на будь якую іншу, казали, не потрібно. Мы все понимаем. Мы все понимаем. Вот это вот, наверное, показатель, самый высший показатель нашей работы. И, конечно, бы хотелось бы, Потому что сегодня жизнь диктует техническое оснащение, чтобы было уже на уровне. И вот сегодня моя мечта, когда творческая планка поднята высоко, еще И хочу технично. Да. Подтянуть техническую сторону нашего театра. Я дякую вам за сьогоднішню зустріч, за таку розмову я бажаю вам творчих успіхів. І щоб все те, що ви задумали, здійснилося, Наталія Миколаївна. Спасибі вам. Давайте подивимося, як вас побачила наша Дар'я. Ти встигла, Дашенька? Так, швидко? Так. Ну, що встигла? Що встигла? Будь ласка. Далі Миколаївна. Такою вас побачила наша Даша. Так, да. дуже схожа. Дашенька, за такое быстрое время. Очень красиво. Спасибо большое. Наталія Ростова, генеральний директор Житомирського обласного академічного музично-драматичного театру імені Івана Кочурги, була гостею сьогоднішнього ефіру. Я вдячна заслуженому працівнику культури України Ігорю Грачу за музичну підтримку та допомогу в створенні програми. Та Дар'ї Голуб за чудовий портрет на згадку. Це була програма вечірні зустрічі. Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. Мирного всім неба над головою. До побачення. Слава Україні!